поболтаем. Давай, Жор. Давай посчитаем. Жарусь. Раз, два, три. 4, 5. 4, 5. Ну, как дела? Попугай, Жорик. Тра-та-та, тра-та-та. Чика-ка-ку. Попугай. Ну, давай. А вот компания какая, Жор. Че ты этот забыл совсем? Фу, Да хватит тебе плеваться-то. фу. Жор, ну хватит. А то я сейчас начну на тебя плевать. Пока-пока. Да не пока. Что-нибудь еще расскажи. Давай, Жарусь. Соловей. Фу. Будь здоров. Плюешься. Фу. Будь здоров. Апчхи. Будь здоров. Спать спасибо. Не спать спасибо, а просто спасибо. Будь здоров. Как ты чихаешь? Как ты чихаешь? Апчхи. Будь здоров. А спасибо? Жор, как ты чихаешь? Ну, чихни. Пока-пока. Да что ты меня все время отправляешь куда-то? Пока-пока. Ни пока. Я с тобой еще не наговорилась. Фу. Угу. Фу. Ну, хватит плеваться-то. Давай. Тра-та-та. Тра-та-та. Чика-ка-ку. Давай споем. Жорик, как чихаешь? Давай споем лучше. Не допел. Тра-та-та. Тра-та-та. Чика-ка-ку. Ну, а дальше? Попугая. Что ты вот... Тебя что-то заклинило, Жор. Перестал говорить. Вот компания какая. Хвостиком, вот так, хвостик. Сделай хвостиком. Хвостиком, вот так, хвостиком, вот так, вот так. Ой-ой-ой. Жорик, как тебя зовут? Ну, где твой папа? Папа поехал за машиной, да? Машинку привезет, да, Жор? Скажи, папа. Позови папу. Пока-пока. Да что ж ты меня все время гонишь-то? Пока-пока. Фу. Да тьфу на тебя. Фу. Ну, сейчас я буду с тобой переругиваться. Ну, Жор, еще что-нибудь скажешь? А Жарусь, давай про козу. Про козу. Эй, Манюнь, про козу что-нибудь скажи.